Прежде чем приступить к монтажу лестницы, необходимо подготовить к сборке некоторые комплектующие. Для удобства транспортировки и хранения изделия габаритные детали были предварительно разделены на части. Наличие, количество и вид таких деталей зависит от типа и комплектации лестницы. Сборку лестницы начинает, соединив основание из 3 нижних связок. Связки располагают под прямым углом. Между собой их скрепляет саморезами. На нижнее основание крепится первая ступень и подступень. К основанию прикрепляют металлический столб. Крепеж закрывает декоративным основанием и высокой муфтой. Затем устанавливается вторая прямоугольная ступень круглым отверстием под столб. Один конец ступени крепится к нижней связке, другой к нижней струне через металлический уголок с саморезами. К двум углам длинной связки вертикально крепятся 2 деревянных столба. В обоих столбах выбраны пазы для установки деревянных струн. Конструкция собирается последовательно, начиная от нижней струны. Между собой элементы дополнительно скрепляются саморезами.
вертикальный столб устанавливает деревянную муфту. Далее последовательно ставят следующие ступени. Между ступенями при сборке помещают по одной муфте. Между двумя вертикальными столбами в пазы вставляется средняя струна и фиксируется саморезами. Дальше следует установка ступеней. Устанавливается последняя верхняя струна и ступени. Свободные концы ступени должны прилегать к плоскости струн. В этом месте их скрепляют металлическими уголками и саморезами. Верхнюю часть центральной колонны стягивают болтом через металлическую шайбу и пластину и закрывают деревянным колпаком. На первую и нижнюю ступень устанавливается фигурный столб с пазом под нижнюю струну. Отдельно собирают конструкцию из 5 балесин, их основания и поручни.
Конструкция крепится на торце струны между столбами. Вся скрепляется саморезами. После установки и осадки лестницы весь крепеж затягивают окончательно. Чтобы скрыть отверстие от крепежа на деревянном изделии и улучшить его внешний вид, нужны заглушки из дерева. Их можно приобрести в магазине, где покупалась лестница.